Всем привет, с вами Рон Экстрони и мой друг Артемий. И мы сегодня делаем в ноябре костер. И это максимально безопасно, потому что рядом с нами есть взрослые. Самое главное не уронить, читать телефон и самому остаться в живых. И не уронить Артемия, конечно же. И я отошел специально, чтобы сделать вот такой вот красивый кадр. Но вернемся к съемке. Это на самом деле реально очень безопасно. Мы все подготовили. И мы все это сами с Артемием готовили, но поджигали исключительно со взрослыми. Мы достали бумагу и развели вот такой вот очень прикольный костер. Ну, а с вами был Рон Экстрони. Всем пока!